Всем привет! Вяжу с вами вот такую снежинку в снежинке. Постараюсь объяснять медленнее, понятнее, чтобы даже новички могли связать такую, я считаю, непростую снежинку. Напоминаю, что под каждым моим видео в описании есть навигатор по видео, где для вашего же удобства я указываю время каждого ряда. Учитывая эту метражность нитки 50 грамм на 330 метров и крючок 1,25, размер этой снежинки 12 сантиметров. Вяжем скользящую петлю. Вводим крючок по 2 нитки, захватываем ниточку, и вот у нас на крючке петелька. Вяжем воздушную петлю из этой петли. Все, первая петля готова. Чуть-чуть подтянем. И нам надо связать 8 столбиков без накида в эту петлю. Это у нас была первая воздушная петля подъема. Она не считается. Вяжем 8 столбиков без накида. Первый, второй, третий и так дальше. Ниточку эту вводим под вязание, то есть вместе с ней провязываем. Так, 8 петель есть. Затягиваем эту петлю скользящую. И вот у нас получился такой кружочек. Теперь соединяем с первой петлей соединительным столбиком. Так, теперь вяжем 2 воздушные петли подъема, затем пико из 4 воздушных петель. Пико — это вот эти шарики, вот эти бубочки. Вот смотрите, как мы их вяжем. 4 воздушные петли, 1, 2, 3, 4, и в 4-ю петлю соединяем. И скользящей петлей вот так вот соединяем. Видите, у нас такая шишечка получилась. Вяжем дальше 2 воздушные петли. Опять пико из 4 воздушных петель. 1, 2, 3, 4. И в 4-ю петлю, вот она, соединяем. Уже 2 шишечки. Теперь 4 воздушные петли. Далее пико из 4 воздушных петель. 1, 2, 3, 4. 4-ю петлю соединяем. 2 воздушные петли. Пико из 4 воздушных петель. 1, 2, 3, 4. 4-ю петлю соединяем. И последние 2 воздушные петли. И эту всю гирлянду мы провязываем в столбик, тот же столбик, с которого мы начинали вязание. Столбиком без накида. И смотрите, какие у нас оленьи рожки получились. 2 воздушные петли, пико, 2 воздушные петли, пико, 4 воздушные петли, пико, 2 пико и 2 петли. Так, вяжем столбик без накида в следующий столбик предыдущего ряда. И точно так же нам надо связать вот такую вот гирлянду.
2 воздушные петли, пико из 4 воздушных петель, 4 петли связала, пико, придерживаем вот так вот за эту бубочку и протягиваем. Сейчас еще раз покажу. 2 воздушные петли, пико из 4 воздушных петель, 4-ю, придерживаем за это пико и вытягиваем ниточку. 4 воздушные петли, далее пико из 4, 1, 2, 3, 4, не так, смотрю в экран, вяжу и смотрю в экран одновременно. Из 4, так, 2 воздушные петли, пико из 4, 4, 4-ю петлю придерживаем и протягиваем, и 2 воздушные петли. Так, и вяжем столбик без накида в этот же столбик предыдущего ряда. Так, вот у нас уже получилось два рога. Опа. Итак, мы вяжем до конца ряда, пока у нас не будет таких 8. Заканчиваю ряд, провязала 7-й вот этот лепесточек, вот эту искорку, и теперь вяжу последний вместе с вами. Так, столбик без накида, 2 воздушные петли, 4 воздушные петли в пико, 2 воздушные петли, 4 воздушные петли в пико. Так, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Так, 4 воздушные петли и 4 воздушные петли в пико. Это уже у нас 3-е пико. И 2 воздушные петли, 4-е пико из 4 воздушных петель и 2 воздушные петли. И соединяем в тот же столбик, в ту же петлю, с которой мы начинали. Вот сюда. То есть здесь будет столбик, потом вот эта гирлянда и сюда же столбик. Соединяем затем в первую петлю этого ряда. Ниточку закрепляем и отрезаем. Даже так красиво. И уже снежинка. Кстати, если ее заблокировать, получится вот такая снежинка. Вводим крючок в любую из искр и присоединяем ниточку. Ну, я привыкла так, а у каждого свой метод, поэтому так, как вам удобно. Вот провязываю сразу 2 ниточки. Одну отпускаю и далее вяжу как обычно. Вот эта воздушная петля заменяет нам столбик без накида. Вяжем 7 воздушных петель, то есть это будет столбик без накида. Теперь 7 воздушных петель, 3, 4, 5, 6, 7. В следующую искру вяжем столбик без накида, 7 воздушных петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
в следующую столбик без накида, 7 воздушных петель, столбик без накида в следующую, и так до конца ряда. Довязала до конца ряда 7 воздушных петель, и в первую вот воздушную петлю подъема, которая заменяла нам столбик, вяжем соединительный столбик. Следующий ряд у нас состоит из столбиков без накида. Воздушная петля подъема — это столбик, и вяжем под цепочку 7 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И в столбик без накида предыдущего ряда вяжем столбик без накида. Дальше 7 столбиков без накида под цепочку. И столбик без накида в столбик предыдущего ряда. И так продолжаем до конца ряда. Заканчиваю ряд. У меня здесь 7 столбиков без накида. И соединяю в воздушную петлю подъема, с которой мы начинали этот ряд. Дальше следующий ряд вяжем точно так же столбиками без накида в каждый столбик предыдущего ряда. Вяжем воздушную петлю подъема и начинаем вязать столбики без накида. Заканчиваем второй ряд со столбиками без накида. Вот у нас остается последний столбик, а дальше уже будет воздушная петля подъема. Но в последний столбик, вот этот, соединительным столбиком заканчиваем ряд. Есть. Начинаем вязать следующий ряд. Соединительными столбиками проходим 2 петли следующие. Первую провязываем и вторую. Так. Далее вяжем 3 столбика без накида. Первый, второй, третий. Затем вяжем 3 воздушные петли, столбик с одним накидом через 2 петли, то есть через 2 столбика предыдущего ряда в третий. И вот мы находимся прямо напротив искры. Вяжем в нее, в эту петлю, в третью, столбик с одним накидом. 8 воздушных петель. 4, 5, 6, 7, 8. И столбик с одним накидом в эту же петлю. И у нас получилась такая капелька прямо напротив искры. Вот она будет. Видите, нам надо вот эти капельки, то есть вот эти столбики с одним накидом и цепочку из воздушных петель вязать напротив вот этих искр. Так, 3 воздушные петли,
Раз, два, три. Пропускаем 2 петли, раз, два, и в третью вяжем столбик без накида, в следующую вяжем столбик без накида и в следующую, то есть 3 столбика без накида, следующие столбики предыдущего ряда. Затем опять вяжем 3 воздушные петли, через 2 петли в третью столбик с одним накидом, 8 воздушных петель и столбик с накидом в эту же петлю, с которой мы только что вязали. Получается в один столбик 2 столбика с одним накидом и 8 воздушных петель. Опять вяжем 3 воздушные петли и через 2 петли в третий столбик предыдущего ряда вяжем столбики, 3 столбика без накида. Итак, вяжем до конца ряда. У нас должно быть 8 вот таких вот капелек. Подхожу к концу, 3 воздушные петли и выбираю вот здесь вот серединку для того, чтобы связать нашу вот эту галочку из 2 столбиков с одним накидом. Вот столбик с одним накидом, 8 воздушных петель и столбик с одним накидом сюда же. Три воздушные петли и в третью петлю, то есть через 2 в третью, соединительным столбиком соединяем. Есть. И сейчас будем вязать последний ряд. Вяжем 3 воздушные петли подъема. Раз, два, три. Это у нас будет столбик с одним накидом. 4 столбика с одним накидом под вот эту цепочку из 3 воздушных петель. Первый столбик, второй, третий, четвертый. Пико из 3 воздушных петель. Раз, два, три. И вот сюда, видите, 2 ниточки. Мы их захватываем, продеваем нитку, придерживаем вот эту бубочку и вытягиваем нитку. Далее вяжем 3 столбика с одним накидом под вот эту цепочку из 8 воздушных петель. Вяжем 3 столбика с накидом, второй столбик, третий. Пико из 3 воздушных петель. Раз, два, три. И под эти 2 ниточки продеваем крючок, нитку вытягиваем, придерживаем бубочку и вытягиваем нитку. Еще сюда же под вот эту цепочку из 8 3 столбика с накидом. 1, второй, третий. Вяжем вот этот трилистничек. Тут будет 3 пико.
Для того, чтобы его чуть-чуть было виднее, я сделала здесь не 3 воздушные петли в пику, а 4. Можно и 5, можно и 3. В общем, по схеме 3, ну, я вяжу 4, а вы смотрите, как вам больше хочется. Вяжу 4 воздушные петли. В первую петлю, не в 2 вот эти ниточки, а в первую, вытягиваю нитку, одно пико, придерживаю вот эту бубочку. 1, 2, 3, 4. В первую петлю вытягиваю ниточку. Это 2 пико. 1, 2, 3, 4. Это третье пико. Вот их 3. И в первую петлю с самого первого пико продеваю нитку. И вот у нас 3 на одной петельке. Далее вяжу 3 столбика с одним накидом под вот эту цепочку из 8 воздушных петель. Пико из 3 петель. 1, 2, 3. Но захватываем вот эти 2 ниточки, продеваем. 2 столбика с одним накидом. Далее у нас здесь должно быть 4. Если зеркально, вот смотрите, просто по схеме так, и я уже так стала вязать. Здесь 3 столбика, ну логично, чтобы здесь 3 было, но по схеме 2. Окей, оставляем здесь 2. Оно потом, видите, в рисунке как будто все и логично, и все как будто правильно. Поэтому вяжем точно так же, как и по схеме. Затем вот здесь у нас 4 столбика, а мы вяжем сначала 1, затем пико из 3 воздушных через 2 ниточки соединяем и вывязываем пико, и 3 столбика с одним накидом под вот эту цепочку из 3 воздушных петель. 3 столбика. 1, 2 и 3. И вот у нас получается 4 столбика с накидом, пико, 3 столбика, пико, 3 столбика, вот этот трилистничек, 3 столбика пико, 2 столбика, потом еще 1 столбик пико и 3 столбика. Вяжем под первую цепочку из 3 воздушных петель 4 столбика с одним накидом. Первый столбик, второй, третий, четвертый. Вяжем пико из 3 воздушных петель. Протягиваем ниточку, и у нас получается пико. Далее под 8 воздушных петель вяжем 3 столбика с одним накидом. Пико из 3 воздушных петель. Берем 2 ниточки, продеваем. У нас получилось пико. 3 столбика с одним накидом сюда же, под эту цепочку. И теперь вяжем букет из 3 пико с 4 петель. 4 воздушные петли. В первую петлю вяжем пико, 4 воздушные петли. Придерживаем вот эту бубочку, и вам будет удобнее вытягивать. Теперь вот следующую придерживаем. 1, 2, 3, 4.
Так, вяжем следующую. И нам надо в первую петлю, придерживаем это все богатство и продеваем. Далее вяжем под эту же цепочку 3 столбика с одним накидом. Пико из 3. Два столбика с одним накидом сюда же под цепочку из 8 воздушных петель. Так, теперь вяжем под цепочку из 3 воздушных петель столбик с одним накидом, пико из 3 воздушных петель, и 3 столбика с одним накидом. Заканчиваю последний ряд. Под 3 воздушные петли связала столбик с одним накидом, пико, затем вяжу 2 столбика с одним накидом, первый и второй, а третий вот он, с которого мы начинали этот ряд, 3 воздушные петли подъема. Соединительным столбиком заканчиваем ряд и фиксируем ниточку. Получилась такая снежинка. Не переживайте, что она, видите, так волнится. Оно все разойдется, когда будете блокировать. Осталось только спрятать ниточки и выбрать тот метод накрахмаливания или наклеивания, какой вам более удобный, и блокировать с помощью булавок. Покажу на примере вот этих 2 снежинок. Вот это, хоть форма есть, все, но она накрахмалена. И видите, вот такой жесткости она. Это же снежинка на клею, то есть клей разбавляю чуть-чуть холодной воды и намачиваю изделие. 5-10 минут оно постоит, ну там напитается, отожму и блокирую. Результат чудесный. Благодарю каждого, кто со мной вязал, за компанию и за внимание.